День 19. Начинаем с пляжа в компании пляжных котиков. Затем на автобусе и метро добираемся до Дубай-мола. Обедаем за 64 дирхама. Открываем для себя Чайна-таун прямо в моле с декорациями и тематическими точками. И начинаем ждать вечернее новогоднее шоу фонтанов. Мы были в предпоследний день 6 января. Если обычные фонтаны включают каждые полчаса на 5 минут, то новогодняя программа длится целых полчаса. Место на террасе Apple Store мы заняли за 2 часа и наблюдали за увеличивающейся толпой. Само шоу было захватывающее, оставлю вам его полюбоваться.